очередной традиционный 34-й хоккейный турнир «Белые ночи». Дивизион хоккей «Дети». В первых матчах турнира встречаются: первая площадка «Красная машина» юниор «Северный ветер», вторая площадка «Сестрорецк», сборная Ленинградской области. Пожалуйста, командам закончить разбивки. Так, вторая площадочка, вижу, готовы. Первая. Добрый день, здравствуйте, друзья, хоккейный город СКА. И мы вас приветствуем на турнире «Белые ночи» среди команд до 2017 года рождения. Да, ребята младше 2017 года сегодня появляются на арене хоккейного города для того, чтобы порадовать нас красивым хоккеем и принять участие в турнире, в который проходит, да, ежегодно в Санкт-Петербурге уже более 30 лет подряд. Здесь, в Санкт-Петербурге, мы вроде бы летом, да, кстати, еще и поздравляем всех с первым днем лета и, конечно же, желаем вам провести как следует. Да, вот даже в летний сезон, когда вроде бы хоккеисты уже должны все уехать на каникулы, они все равно здесь, они все равно играют и продолжают нас радовать своими победами, ну и в том числе в рамках турнира «Белые ночи», который, например, вчера проводился в рамках слэш-хоккейных соревнований, ну а сегодня уже на лед вышли молодые ребята, да, которые, наверное, свою самую настоящую соревновательную деятельность только-только начали и только-только смогли и только-только начали в соревновательном хоккее принимать участие. И, конечно же, такой турнир, как «Белые ночи», для них это вызов, это очень интересная и такая, конечно же, важная соревновательная история, в которой не будет никакой безответственности, никакой халатности к самому результату, но и, безусловно, каждая команда захочет сегодня победить. Итак, у нас площадка поделена на две части, и мы вот как раз-таки с правой стороны площадки «Хоккейный город» находимся, и здесь сейчас начали борьбу за первые очки и за первую победу команды «Красная машина» юниор и «Северный ветер». Команды, которые на площадке сейчас одни из первых вступили в борьбу в группе А. У нас с вами 3 группы и, соответственно, 3
трио, так можно сказать, команд, которые будут сегодня играть за выход в финал. Два трио, да, группа А и группа Б. Соответственно, у нас две площадки, и каждая команда с каждой сыграет и после еще разыграет матчи на выбывание, матчи плей-офф. Красная машина Юниор, Северный ветер. Это вот сейчас идет матч с правой стороны площадки, где мы наблюдаем. Вот вы можете видеть сейчас, что поделена арена на две части. Ну а вот с левой стороны параллельно нашей игре идет матч между Сестрорецком и сборной Ленинградской области. Также сегодня Динамо Форвард, Искра из Колтуши и Фаворит. Те команды, которые еще примут участие в нашем соревновании. Ну и, соответственно, в рамках каждой из групп команды сыграют друг с другом и постараются выявить того, кто займет первое, соответственно, второе и третье место. Ну и в зависимости от мест и четвертое, да, соответственно, место. И в зависимости от мест команды будут распределены уже в плей-офф, где сыграют в матчах за 5-8 места, или же в золотом плей-офф за третье место, либо же в финале. У нас по два периода, да, матчи по 12 минут каждый. И красная машина, конечно же, в красном. Здесь можно было и не напоминать. Ну, а Северный ветер, команда, которая играет сегодня в белых цветах. Да, вот такие вот эпизоды с подножками, с нарушениями правил могут быть, но не удивляйтесь, что игроков судьи не будут удалять. Игры у нас сегодня проходят без штрафов. И, соответственно, по таким упрощенным хоккейным правилам смены производятся ребятами по сигналу арбитров, не импровизационно и по ходу матчей. Ну и, безусловно, здесь хоккеисты будут пытаться вот на таком частично полноценном льду забрасывать шайбы. Ну и давайте к составам переходить. Быстро назовем заявки и той, и другой команды. Северный ветер сейчас пытается выйти в атаку, и бросок следует по воротам. Неплохой, кстати, рядом со штангой шайба пролетает. Пока что вот в эти первые минуты не так много остроты, но и не так много чего-то преимущества, да. Пока что мы видим, команды, в принципе, друг друга чувствуют и стараются отвечать на атаки друг друга. Но вот если в этом матче у нас смогла залететь шайба, то, наверное, только такая, с учетом того, что моментов было не так много. Вы посмотрите, здесь, ну, буквально, если бы в хоккее были автоголы, то это был бы автогол. Показывает нам 19 номера. Отличился у нас Егор Королев в этом моменте. И соответственно, открыл счет в этом матче, но, с другой стороны, помогли ему и вратарь, и полевые игроки. Ну и здесь, скорее, курьезность и случайность этого гола тоже присутствует. Да, и перед перечислением составов, да, хочу напомнить, друзья, что у нас в группе ВКонтакте Академия хоккея Санкт-Петербурга проходят прямые трансляции, и вы можете оставлять сообщения в чате, которые, конечно же, мы видим. Мы, если что, их будем зачитывать и передавать вашу поддержку. Ну а сейчас давайте быстро перечислим составы, так как у нас времени-то не так много, и не будем его тратить на такие больше организационные моменты, и постараемся побыстрее перейти к игре. Итак, Северный ветер, город Колтуши. В воротах сегодня у нас в заявке, точнее, сразу два вратаря. Это Дмитрий Милентьев, номер 1. Сейчас еще один момент ворот Колтуши. И, кстати, будет вторая волна. Бросок рядом, шайба проходит. Первый номер Дмитрий Милентьев. 4 Матвей Николаевский. Петр Полетаев 3. Федор Борисов 5. Ярослав Поликарпов 6. Егор Иванищев 7. Максим Летягин
8-й, Артем Иванов 9-й, Леонид Матвеев 10-й, Александр Писарев 11-й, Филипп Волков 12-й, Марк Фолкенберг 13-й, Иван Ковенцов 14-й, Кир Бразевич 15-й и Платон Сергунин 16-й номер. Это состав команды, которая играет в белых цветах. Очередную смену объявляет диктор. Ну и переходим к составу красной машины. Здесь один всего лишь вратарь в заявке. Да, это 15 номер Даниил Шувалов. Ну и дальше по полевым Георгий Алексеев 97-й, Алексей Бабила 13-й, Степан Бабкин 9-й, Станислав Бережков 21-й, Федор Дружинин 12-й, Иван Истомин 99-й, Марк Козлов 43-й, Егор Королев, который как раз таки уже забросил шайбу, 19 номер, Яков Костарев 63-й, Михаил Литвинов 22-й, Даниил Метелкин 88-й, Максим Михайлов 47-й, Максим Протасов 26-й, Максим Сергеев 8-й, Андрей Сокорнов 74-й, Даниил Стуров 7-й, Сергей Чекри 91-й, Вячеслав Шишкович 16-й. Ну и вот в таком составе сегодня предстала перед нами команда Красная машина юниор, а здесь сейф от 19 номера вратаря Колтушей. Но вот единственное несовпадение, конечно, что в заявке у нас вратари идут оба вратаря под первым и под 4 номером. У Северного Ветра под 19 номером вратарь. Так что, друзья, если что, подскажите, пожалуйста, кто в воротах у Ветра, для того, чтобы не путаться в фамилиях игроков, кто под 19 сегодня появился. Атака красной машины, перехватывает Ветер шайбу, и в этот момент как раз-таки арбитр дает свисток о смене. И не дали Петру Полетаеву выйти в атаку и соорудить момент. А Северному Ветру нужны моменты. Да, хоккей такая все-таки довольно-таки продолжительная игра, где, да, в первом периоде не получилось, может получиться во втором, в третьем, например. Но вот если это касается нашего турнира сегодняшнего, то здесь наоборот нет времени на раздумье, на мысли о том, что времени еще достаточно. Здесь мигом будут пролетать матчи. На каждый матч у нас отведено по полчаса и 2 периода по 12 минут грязного времени. Каждый из поединков. То есть, друзья, вы можете понять, что здесь каждая секунда буквально будет на счету, с учетом того, что у нас всего лишь 24 минуты игрового времени отведено на каждый матч. Еще и с учетом того, что все-таки у нас играют очень молодые ребята. Вратарь Северного Ветра Арсений Кринцицкий, номер 19. Вот, а его у нас вообще в заявке не было. Сейчас я его себе самостоятельно тогда впишу, чтобы все-таки вам правильно называть вратаря Северного Ветра. Получается, просто почему-то Арсения не внесли. И у нас продолжается игра к последней минуте. Мы приближаемся. 1-0. Красная машина юниор. Пока что так, я бы сказал, буднично. И в качестве такой разминки и разгона проходит у нас первый период в этом первом матче. Отбрасывает шайбу команда Северный Ветер. Я напомню, друзья, что все-таки хоккейный город СКА — это арена, где достаточно такие объемные и вместительные трибуны. Хоть и располагаются многие болельщики сегодня вдоль стекла, но вы, друзья, тоже можете приехать и поддержать свои команды вживую. Сегодня вплоть до 16:30 продлятся матчи. Поэтому обязательно приезжайте. Какой бросок по воротам в исполнении красной машины мы сейчас увидели. И мог забивать Степан Бабкин, отвечает Северный Ветер. Но вот их броски пока что именно в створ ворот не летят, скорее в сторону, рядом со штангой. Но пока что не совсем точно играют хоккеисты Северного Ветра. И на этом завершается первый период. Небольшая пауза, и мы вернемся.
Возвращаемся на лед хоккейного города. Диктор объявляет о стартовом вбрасывании второго периода. И поехали, друзья. Второй период стартового матча между Красной Машиной и Юниор Северным Ветром начался. И 1-0 пока что Красная Машина Юниор ведет в этом матче. И единственную шайбу в ворота команды Северный Ветер забросил Егор Королев. Ну и Красная Машина Юниор была немного поактивнее. Да, эта активность не была какой-то супер явный, и я бы не сказал, что Северный Ветер уступал по ходу первого периода и делал это достаточно много и достаточно много уступал по многим показателям. Нет, в принципе, счет 1-0 это то, что мы и должны видеть на табло по итогам первых 12 минут игры. И здесь на самом деле, наверное, трудно сказать, что Красная Машина наиграла на больший счет и на больший отрыв. Но и у Северного Ветра еще сохраняются возможности. Вот тех, кого я не назвал, кстати, в первом периоде, это тренеров. Александр Столбовой, главный тренер Красной Машины. А Северный Ветер представляет сегодня дуэт тренеров Александр Меньшинин и Федор Зикан. Снова Красная Машина пытается шайбу держать у себя. Ну и вот, опять же, конечно, огромный минус вот этих вот смен в определенные отрезки времени. Никогда диктор захочет, а все-таки по секундомеру отмеряют отрезки, которые команды определенной пятерки должны провести. И после команды отправляются на смены. Ну и, конечно же, это может сбивать атаки. Вот как, например, сейчас Красная Машина Юниор могла, вроде бы уже готовила бросок, могла выходить в атаку и забивать, но этого не сделала из-за голоса диктора остановки игры. А это бросок, вот уже снова какой-никакой опасностью ворот Арсения Клинцицкого мы видим. И бросок от Федора Дружинина только что состоялся. Отвечает Ветер, но опять же доходят они до нашей импровизированной центральной линии, которую мы мысленно сами себе рисуем. И дальше теряют шайбу. Красная Машина снова уверенно и быстро приближается к воротам соперника. В этот раз заканчивается броском во внешнюю сторону сетки. Ну а здесь уже вдвоем дуэтом таким очень опасным шли к воротам Красной Машины уже нападающие Северного Ветра. Но вот еще один плюс находим того, что у нас все-таки площадки не такие огромные. Вы видите, как быстро шайба от одних ворот до других доходит. Только что мы видели атаку Северного Ветра, и в итоге все закончилось мгновенным контрвыпадом и моментом уже у ворот Арсения Клинцицкого и у ворот Северного Ветра. 8,5 минут остается до конца уже матча, первого нашего матча. Ну и да, еще раз, друзья, скажу о том, что очки команды будут набирать за каждую победу 3 очка. И по одному команды будут получать за ничейные результаты. Кто больше очков наберет, соответственно, тот и попадет, выйдет, точнее, в плей-офф с первого, соответственно, кто наберет чуть меньше со второго, третьего, четвертого. Тут все, в принципе, логично и понятно. Ну и в плей-офф, соответственно, почему нужно занять первое место, а не второе, третье, четвертое? Ведь все выходят в плей-офф, и все 4 команды будут там участвовать. Потому что первая команда, соответственно, сыграет со второй, третья с четвертой. И команды, которые будут играть и выйдут с третьего, с четвертого места, они смогут побороться лишь за максимум 5-ю строчку. А вот команды, которые займут места с первого по второй в своих группах, они должны будут преодолеть стадию
так называемых полуфиналов. И дальше смогут побороться, соответственно, за победу. То есть вот так выстроен турнир, что если ты занимаешь 3-4 место, то ты выходишь в так называемый плей-офф, но выходишь в утешительный плей-офф, где сможешь побороться только лишь за 5-ю строчку. Поэтому, конечно, всем хочется занять заветное первое либо второе место. Тут уже, наверное, не так важно, какое ты займешь место, чтобы сыграть потом, возможно, в финале. Северный ветер пытается отыграться. Момент, ну вот, нужно здесь забивать. И уже вместе с вратарем эту шайбу заталкивают в ворота. Северный ветер и Кир Бразевич сейчас, в частности, мог отличаться. Но голкипер Данил Шувалов отлично этот натиск сдержал. Потеря, и из-за ворот начнется атака красной машины. Красная машина вперед, удачи, ребята, вам пишет Людмила. Красная машина Новосибирск за вас пишет Ирина. Фа за вас пишет Людмила. И желает удачи красной машине. И Ирина также пишет: красная машина сильна и непобедима. Так, но здесь смена. Здесь смена. Арбитр должен развести руками в стороны и сказать, что нет. Здесь уже счет обязан оставаться 1-0. И все события после свистка не имеют какой-то хоккейной силы. Снова розыгрыш с центра площадки. Ну и, как я понимаю, да, новые пятерки появились на площадке. Снова с центра площадки разыграна шайба, и вот уже этот импровизированный борт выкатился чуть ли не в центр нашей с вами части игрового пространства. Вот сейчас я пересматриваю повтор, да, шайба залетела в ворота. Ну да, арбитр развел руками в сторону после того, как объявили о том, что смена, как раз-таки шайба пересекла линию. Именно поэтому 1-0 счет у нас остается. Какой момент, выше створа летит шайба. И это было очень опасно. На самом деле, с учетом оставшихся минут, вторая шайба в исполнении красной машины уже должна принести им победу и уже как бы закрепить за ними тот результат, который пока что, да, в их пользу, но пока что такой недостаточно уверенный. В любой момент он может поменяться, этот счет на ничейный, и уже команды будут, соответственно, делить баллы друг с другом. Но для того, чтобы их делить, нужно еще раз попытаться Северному ветру забросить шайбу, но уже во время игры, не после свистка. Борьба. И красная машина в 2 в 2 сейчас идет в атаку. Бросок по воротам 13-го номера Алексея Бабила, но заблокирован он был. Приходится откатываться назад хоккеистам красной машины. 3,5 у нас минуты всего лишь остается до конца первого матча. Передача, момент, снова срезка. И сейчас мог вот этим промахом мимо клюшки пошла шайба, и не попал по ней Егор Иванищев. Егор Иванищев, защитник Северного ветра. И вот его такое небрежное действие могло привести к еще одной такой достаточно курьезной шайбе. Еще одна смена. И снова нужно остановиться. И снова нужно пойти поменяться и освежить силы. 2 минуты 50 секунд у Северного ветра остается на то, чтобы отыграться, и на то, чтобы счет нашего матча уравнять.
вбрасывание очередное произвели, да, но и как вы могли понять, вне зависимости от места, где была остановлена игра, всегда стараются с центра площадки производить вбрасывание, и, соответственно, вот с одной точки постоянно команды начинают. Красная машина едет все заканчивать в этом матче. Объезжает ворота 21 номер команды Станислав Бережков. Бросок все-таки будет, не заблокирован. Вот еще одна попытка, и все-таки рядом со штангой уже завершал эту атаку 14 номер, 74 точнее номер команды Андрей Сокорнов. Еще момент, и вот она, вторая шайба. Все, наверное, на этом красная машина все-таки закрепляет за собой победу и делает счет 2-0. Вот такая прекрасная передача в центр, в касание бросок. И 21 номер, которого мы уже сегодня отмечали, Станислав Бережков, забрасывает эту шайбу и делает счет 2-0 в пользу своей команды. Красная машина, похоже, что забирает первые очки на турнире «Белые ночи». Да, вы можете увидеть в названии трансляции «Дивизион Дети». Так как у нас был дивизион слэдж-хоккей, будет дивизион ветераны. Ну и, соответственно, сегодня вот дивизион Дети вот ограничен вот этим вот отдельным днем 1 июня. И мне кажется, не зря именно сегодня проводится этот турнир. Все-таки День защиты детей отмечается, как вы знаете, в нашей стране. И как раз-таки я думаю, что благодаря этому именно сегодня дети играют на арене хоккейного города. И именно сегодня проводится турнир в рамках именно детских соревнований. Ну что ж, завершается наша игра 2-0. Поздравляем красную машину с первой победой. Да, сложной, да, не такой яркой и разгромной, но все-таки победой. И счет 2-0, еще и сухой счет 2-0 нам доказывает, что команда заслужила первые очки. Ну что, последняя атака красной машины. Будет ли бросок? Нет, в итоге матч заканчивается без какого-либо атакующего действия на последних секундах. 2-0, красная машина побеждает. Ну а мы, друзья, вас ждем на следующих трансляциях. У нас нон-стоп хоккейный сегодня, и мы с вами не прощаемся. Дорогие друзья, завершившиеся матчи принесли следующие результаты. Красная машина юниор, Северный ветер 2-0, Сестрорецк, сборная Ленинградской области 0.